Мы потратили почти 500 000 рублей на переделку дома. Вот, это наше начало, а это то, что сейчас. Я поняла очень важную вещь. Архитектор проектирует конструкцию, дизайнер проектирует жизнь внутри. И это совершенно разные задачи. Если ты сейчас на старте, сначала разберись, как ты будешь жить в этом доме. Где дети, где ты утром, где гости, а потом уже фундамент. Мы строим дом 170 метров квадратных. И я рассказываю все, включая то, что стоило нам очень немаленьких денег. Подпишись, впереди нас ждет много всего интересного.